инструкция. Аппарат лицензирован, то есть не произведен по старым способам. есть а согласно которого эта установка была сделана. Когда листок указаны основные меры безопасности по проведению пиротехнических изделий. каким образом, Перше, що необхідно робити, це заборонено їх переносити у кишенях. Також заборонено розміщати поблизу і запускати поблизу житлових будинків. Заборонено після того, як пристрої в дію, заборонено його підходити до нього. Вставлюєте, так. Спасибо большое. На кожній установці є інструкція, згідно якою, в якої вказано порядок дій при експлуатації даного пристрою. Вона згідно ДСТУ клас 3. Для того, щоб ви могли розпространяти серед покупателів, серед покупателів вашого магазину. Був проведений рейд по местам санкционированной продажі піротехнічних изделий. проведен инструктаж с продавцами-консультантами, которые непосредственно сообщаются с покупателями, с целью необходимости обучения людей правилам эксплуатации пиротехнических изделий. Также было напомнено основные требования безопасности при запуске хлопушек и фейерверков. В ходе проведения рейда было разданы памятки, и листовки с требованием соблюдения правил безопасности.